Здравствуйте, ребята! Тема сегодняшнего нашего занятия – животный мир пустынь. Посмотрите, пустыни занимают у нас в нашем крае ЖТСУ в Алматинской области примерно около 50% всей территории. И пустыня, вот гляньте на эту картинку, кажется, это совсем пустая. Оказывается, пустыня не пустая. Там обитает очень много интересных разных животных. Мы уже познакомились, что там, оказывается, и растения разные растут, и тоже очень интересные. А сегодня мы познакомимся с животными, которые обитают в пустыне. Большую часть территории Казахстана занимают полупустыни, примерно около 11% территории республики, и пустыни, около 44% территории республики. Очень много пустынь имеется на территории нашей области, нашего края ЖТСУ. Живущие в пустыне животные приспособились к крайне тяжелым условиям. Трудно в пустыне найти воду, и вот одни животные обладают способностью быстро преодолевать большие пространства в поисках воды. Это сайга, джейран, быстро летающие птицы. Другие довольствуются водой, заключенной в растительной или животной пище, суслики, ящерицы, дрофа. А некоторые впадают в спячку на время засухи, чтобы пережить эту засуху как-то. Пустынь у нас очень много. Самая крупная пустыня Сарыйси-Катырау, пустыня Каракумы есть, Любкум, Жаманкум, Бестас, Таукум и ряд еще других, совсем, может быть, маленьких пустынь, но они тоже у нас имеются. И в общей сложности в пустынях довольно-таки разнообразный растительный и животный мир. Приспособились обитатели пустынь и к высокой температуре. Одни выходят из-под земли в определенное время, когда не очень жарко, это суслики. Другие закапываются в песок или забираются на кусты. На кустах прохладнее, потому что жар от песка не достает до них. В Казахстане, в том числе в ЖТСУ, есть 3 вида пустынь. Песчаные пустыни, где преобладает песок, глинистые пустыни, глина, такыры глиняные. Мы уже говорили, вот эти глиняные такыры, их называют асфальт пустыни, глинистые пустыни называют. Почему их так называют? Да их ни машина не может разрушить, ни копыта лошади их не пробьет. Настолько глина застывшая, как камень. И каменистые пустыни. Вот 3 вида пустынь, которые есть в Казахстане. Более 1/3 всей пустынной зоны занимают песчаные пустыни. К самым крупным из них можно отнести Кызылкум, Мейнкум, а у нас в нашей области Сарыйси-Катырау. Это крупная пустыня, довольно-таки Сарыйси-Катырау. В пустынях живут разные животные, но из быстробегающих джейраны, я уже говорила о них, они могут пробежать за час огромное расстояние, настолько быстро они бегают. Живут ушастые ежи, тушканчики, камышовый кот, черепаха, каспийский полос. Вот такие животные таких животных вы можете встретить в пустыне. Но эти животные в основном безобидные, а есть не очень безобидные животные. Так, с ними мы еще тоже познакомимся. Наверное, кораблем пустыни правильно называют такое животное, как верблюд. Джейраны, очень быстро бегающие животные, обитатели законные пустынь. Так, ящерица круглоголовка очень быстро бегает по песку. Прямо удивляешься, насколько она быстро может бегать. Кобра, ядовитая змея. Вот кобры опасаться надо. Скорпион тоже ядовитый. Он может ужалить, и укус его может быть очень тяжело болезненным, а иногда даже и к смерти может привести. Жук-чернотелка. Ну и ряд других животных. Тушканчик, песчаный удавчик и другие животные имеются у нас в пустынях. Варан тоже животное, которое имеется в пустыне.
Так, немного о верблюдах. Масса взрослого верблюда 500-800 килограмм. Высота в холке достигает до 2 метров. Длинная шея дает возможность доставать до травы и других низкорослых растений, составляющих его пищу. У одногорбого верблюда окраска красноватая. Вот видите, он оранжевый какой-то. У двугорбого темно-бурая окраска. Верблюды могут жить до 40 лет. Зрение у верблюдов отличное. Они могут увидеть идущего человека за километр, движущийся автомобиль за 3-5 километров. Они прекрасно чуют запах влаги, может почуять свежее пастбище или пресную воду за 40-60 километров, а также заметить на небе грозовые тучи и отправиться в их сторону в надежде попасть в то место, где прольются дожди. Максимальная скорость, которую верблюды развивают при беге, около 16 километров в час. Так, лисица-корсак, очень распространенное в пустыне животное, красивое животное, дикое животное. Человека боится. Я не знаю, как она тут позирует человеку, но вообще это животное, которое убегает, только увидя человека. Хищное животное, еж пустынный. Так, ежи безобидные совершенно животные, которых, ну, и обидеть-то не хочется их никак, настолько они безобидны. Песчаный заяц даже под цвет песка буроватого цвета немножко бывает. Черепахи, это тоже пустынные животные. Они могут долго без воды жить. Ушастая круглоголовка, которая растопыривает, видя врага, растопыривает пасть, и вот эти складки около пасти справа и слева, она их тоже раскрывает и запугивает таким образом врага. Красная пасть врагу становится страшновато. Куланы или дикие ослы. Эти животные очень широко распространены в наших пустынях. Их имеется большое количество. Сайгаки тоже хорошо распространены. Это животные, имеющие такую горбоносую морду, рога немножко извилистые, закругленные. И живут тоже в пустынях и очень быстро тоже могут передвигаться по пустыне. Бухарский олень, распространенный обитатель пустынь. Лошади Пржевальского. Вот лошади Пржевальского, когда-то вся Центральная Азия была ими заполнена, но их уничтожили почти всех. И в Берлинском зоопарке единственный зоопарк мира, который сохранил лошадей Пржевальского. Там они имеются. Вот примерно лет 15 назад лошадей Пржевальского из Берлинского зоопарка завезли к нам в Алтенемельский национальный парк. Первый завоз не смог пережить зиму, тяжело было. Завезли второй завоз. Второй завоз им приготовили условия для проживания зимой. И в общей сложности второй завоз этих животных размножился, и сейчас в Алтенемельском национальном парке кто угодно может встретиться с лошадью Пржевальского. Эти лошади размножились здесь. Так, много в пустыне ядовитых паукообразных. Перед вами каракурт, переводится черная вдова. Дело в том, что самка съедает своего супруга сразу после процесса оплодотворения. Так, тарантул, очень ядовитый паук, у которого 8 глаз. Ну вот тут я вижу 2 и 2 маленьких, а где еще 4, я так и не могу увидеть у него, потому что он весь покрыт мхом, мохнатый очень и крупный довольно-таки. Фаланга, ядовитая, в общем-то, животное, и укус ее бывает даже смертелен. Скорпион жалит жалом на хвосте, а фаланга своими клешнями вот этими кусает. Вот эти животные тоже живут у нас в пустыне. По берегам рек в любой пустыне имеются заросли древесных растений, которые мы называем тугаи. Вот в этих тугаях водятся дикие кабаны. Вы посмотрите, какое симпатичное, красивое такое животное. И
Они широко распространены в тугаях, и увидеть их может каждый, если захочет. В этих же тугаях можно встретить дикого кота. А еще в тугаях очень много фазанов. Фазанов огромное количество в тугаях. И эти фазаны, в общем-то, размножаются, живут с удовольствием там. И корма им там хватает, и влаги хватает, и гнезд достроить есть из чего, поэтому они в тугаях живут с удовольствием. Итак, спасибо за внимание. На этом наше занятие окончено, и мы сегодня познакомились с животным миром пустынь. Я надеюсь, вам было интересно. Еще раз спасибо за внимание.